стихотворение про зиму нам прочитает Машенька Иванова. Белый снег упал на землю, вся земля теперь бела. Ольга Петровна, можно я другой стишок расскажу? Конечно. Мама дома, мамы нет. Мама вышла в интернет. Мама смотрит в интернете, как дела на белом свете. Кофе пьет, глазами водит, что-то в мире происходит. Мама, я тебе скажу, в мире я происхожу. Мамочка, я тебя очень сильно люблю. Не забывай обо мне никогда.